З першого дня повстання прихильників федералізації у Слов'янську місцеві мешканці незалежно від політичних переконань подбали про забезпечення протестуючих продуктами харчування. Фактично, народна самоборона протрималась на людській небайдужості перші п'ять днів. Люди приносили домашню консервацію та магазинні консерви, печиво та хліб, інші продукти, які не потрібно готувати. Але зрозуміло, що без гарячої їжі довго не обійтись. На допомогу полченцям прийшли дівчата, волонтери, які стали польовими кухарями. Так як давно ви кормите ополченців? С самого первого дня захвата. Что готовите? Что больше всего предпочитают? Ну, больше предпочитают, конечно же, плов, борщ с мясом, такое вкусненькое, самое такое, что питательное, сладкий чай, кофе. А блюда готовите, стараетесь разнообразные какие? -то? Разнообразные, конечно. Каждый день что-то новенькое. В день уходит первого где-то две пятилитровые кастрюли, второго где-то чуть побольше, потому что приходит и рано утром, и днем, и вечером, и ночью приходят кушать. Так что почти круглосуточно работаем. Почему решили поддержать парней? Ну, потому что я живу в этом городе, и я хочу, чтобы у нас был мир, не было войны, чтобы мы вступили в Российскую Федерацию, были с автономией, с Крымом. Вот, и вот решила, что если, если мы не будем ничего помогать, если будем сидеть дома, то ничего не будет. Чтобы было побольше таких людей, которые приходят и помогают. У нас девочки, молодежь. Готовят очень хорошо, аккуратно. У нас все здесь чисто, у нас все дружно. Мы всех кормим. Кто не приходит, мы все зайдем. И на баррикадах, и гости наши, и корреспонденты, и наши все солдаты. Мы их у Мне просто жалко, потому что они наши дети, понимаете? І ми сподіваємося що Донбас побідіть. Сьогодні дівчата лише на одній кухні готують 10 літрів першої страви та близько 15 літрів другої. Розповідають, що хлопці віддають перевагу звичайно м'ясній їжі, але не відмовляються і від солодкого. Самі ж ополчинці щиро дякують своїм кухарям, окремим городянам та приватним підприємцям, що наважилися підтримати протестуючих. Скажіть, дівчинки вкусно готують? Да. Так. Що вам більше всього нравиться? Та да, все подобається. И все-таки нравилось, у нас бы этих девчонок не было. Ну как вы удивлены были, что столько людей готовы накормить и поддержать ополченцев? Нет, я не был удивлен, потому что люди... За свою землю стоят, каждый выполняет свою задачу. Хотим выразить благодарность местному населению, которое абсолютно поддерживает нас как морально, так и продуктово. Мы очень вам благодарны. Без вас мы бы испытывали очень серьезные проблемы с продовольствием. Хотелось бы также отблагодарить местных жителей, которые оказывали первые пять дней абсолютно полную поддержку, оказывая помощь в пропитании, материальную, моральную поддержку, помогали лекарствами. Также хотелось бы выразить благодарность жителям местных сел и частным предпринимателям, которые оказывают посильную помощь. Спасибо вам.